еще одни богатыри. Мальчишки 15-16 лет. Ух, и сразу же у нас падение на первом трамплине. Есть и Николай, Матинов, Артем, Каиров, Макс, Трайт, Дмитрий, Баскаков, Семен, Храпов, Павел, Митин, Максим. Ой-ой-ой, вот это да, это только предварительная часть. Лидирует у нас Есин Николай. На второй позиции номер 131 Хаиров Максим. И на третьей строчке представитель Мордовии Матинов Артем. Аплодисменты, пожалуйста. 16-й заезд, это же возрастная категория. И Мещанинов Александр выходит сейчас на первую позицию. Скляров Дмитрий, представитель Краснодарского края, на второй позиции. Семин Максим на третьей. Оу, борьба. Борьба за третью, за четвертую позицию. Четвертую позицию. Выходит сейчас Карпов Даниил на четвертую позицию. Атакует Семин Максим. Вторую позицию. Нет, не хватило ему разгона на вираже. Он третий.